Площади финансово-экономическое состояние по-прежнему остается крайне сложным. К сожалению, ситуация такова, что мы имеем приход денежных средств всего лишь 9,25%. Вот Расплетсчет от денежных средств, которые приходят на распредчет. Ну, ситуацию можно только объяснить таким образом, что вот каждый из нас, который получает заработную плату, если вот заработную плату получали на карточку, на денежную карточку в банке, и снимать могли только 10%. Вот за 10% вот семья должна жить или гражданин должен жить. Вот что-то вот аналогичное происходит сейчас с теплокоммунной энергетикой. К сожалению, ситуация, ну это связано не только, это вернее не только в желтых водах, это аналогичная ситуация по другим городам. На совещании в пятницу Департаменты департаменте теплокоммунного энерго, в принципе, советовались и обща... обменивались мнениями с коллегами. Аналогичная ситуация по другим городам. У кого-то хуже, у кого-то лучше. Но, в принципе, сложность ситуации в том, что у нас до начала отопительного сезона мы должны провести расчеты. За потребленные э, электроэнергию, это 3,5 миллиона. И если точнее, 3,6 миллиона и за э, расподил природного газа. Это 3,2 миллиона. И вот из субсидий, которые на сегодняшний момент у нас есть, и мы резервируем эти деньги, 3,5 миллиона, для расчетов за электроэнергию, к сожалению, эта схема на сегодняшний день в государстве не работает. И это нам подтвердили еще на уровне облдержадминистрации. администрации. Мы, конечно, надеемся, деньги эти будем резервировать аж до последнего момента, до сентября-октября месяца, но в любом случае сейчас мы очень рассчитываем на понимание со стороны депутатского корпуса городской власти. Я понимаю все сложности, всю проблемность ситуации на уровне города, но в сегодняшний момент ситуация такова, что если... По предписаниям на 19 число на завтра, если мы не возьмем на себя обязательства, нам было сказано, что мы должны рассчитаться по текущему электропотреблению, я говорю об электроэнергии, и заплатить долги в течение двух месяцев до 1 октября. То есть даже если мы текучку возьмем на себя, по 60-70 по тысяч мы платить сможем. А вот те долги в 35 миллиона, это мы можем рассчитывать только на финансовую допомогу вид э, міської влады, э, Желтоводской міської рады собственно говоря, от собственника. Аналогичная ситуация и под Днепропетров с газом. Значит, предприятие не сможет само рассчитаться, поэтому мы просим, мы будем обращаться, я буду подписывать письмо сегодня на имя городской головы с просьбой выделить возвратную финансовую допомогу предприятию. То есть мы гарантируем возврат этих денег на протяжении какого-то периода, как будет договорено, но эти деньги необходимо сейчас вносить для того, чтобы нормально начинать отопительный сезон. Более того, те предписания, которые идут на завтра, они чреваты возникновением локальных чрезвычайных ситуаций. У нас там запитывается и КНС, водоканаловская, и МЗ. -э, -э. Это через нас. Мы, я уже молчу, что мы не сможем выполнять опрессовку повышенным давлением тех порывов, которые мы устраняем после проведения отопительного сезона и вести полномерную, планомерную подготовку к новому отопительному сезону. Поэтому это, в общем-то, в общем -то, ситуация довольно сложная, ее необходимо решать. Поэтому обращение от нас такое будет. Что касается коллектива, коллектив работает, несмотря на задержку по заработной плате, работаем в плановом режиме заработную плату сня, сняли для ее перечисления трудящимся на прошлой неделе. То есть через ДВС она у нас идет в полном объеме, но это зарплата, заработная плата еще апреля месяца. То есть мы надеемся, что на этой неделе, понедельник, вторник, не позднее среда, заработная плата будет получена в полном объеме за апрель месяц. Какая сумма задолженности на сегодняшний день по заработной плате? 480 тысяч. Это те деньги, которые сейчас в пути. То есть, если бы мы выплачивали заработную плату самостоятельно. От всего, то есть, в стране, как в пути. Ну, ну, вот эта вот вся сумма задолженности пошла, она, именно вся она вся изъята, изъята да, она вся изъята и пошла через ДВС, то есть через, через казначейство, через область и так далее. Поэтому большой круг идет. Обычно, если это у нас, то мы день в день выплачиваем заработную плату. Что по поводу те же, токи, что нужно... По поводу оформления кредитов, значит, ну, поскольку главный корпус снят с повестки дня, как залоговое имущество, труба, о которой мы говорили, она планировалась у нас в комплексе за главным корпусом. То есть, если главный корпус шел у нас по расчетам за энергоносители и по долгам за распределение природного газа, Как плановые такие вот были мысли, то труба шла, э, как целевые деньги, она у нас налогом залоги. Мы его как по налоговым обязательствам не можем этот кредит по-другому. То есть планировалось по начислению по плате, направить эти кредитные обязательства, кредитные средства, а уже начисление по заработной плате, которое мы делали, выплачивать по другим обязательствам предприятия. Какие активы еще есть, кроме значит, области, ну я а, емкости может, это, это, можно это это ну скажем так это все минимальная сумма. эти все емкости они могут стоить там максимум несколько сот тысяч. Я еще раз а, обращаю внимание, значит я буду просить возвратную финансовую допомогу городского совета. У нас есть решение городского совета на 6,5 миллиона, где дали добро на получение кредита под дебиторскую задолженность. На сегодняшний день в условиях вот нестабильной финансовой ситуации в государстве банки не хотят идти на предоставление таких кредитов. Сумма кредита ведь минимальная. Ну, в деньгах это 250 тысяч, да, я так понимаю, долларов. Э, такие средства не дают. Ну, в общем-то. Поэтому на сегодняшний момент мы, собственно, проводим пока технические мероприятия по подготовке к новому отопительному сезону. Заменили трубопроводы, проводим замену основного э, восточного трубопровода 600. сотки. На сегодняшний момент заменили больше, э, не заменили, а изъяли больше 100 метров. Сейчас будет укладка нового, э, новой 7 сотки, которая у нас И сейчас на есть. На Напротив Радиозавод. да, бывшего радиозавода, на этой территории, да. это по улице Железнодорожной. Ну, в общем-то, работы проводим. Но я бы просил еще на что обратить внимание. Учитывая наши долговые обязательства перед водоканалом, по состоянию на 1.07 это была сумма 396 тысяч. И учитывая задолженность перед нами в ЖРЭО в размере 550 тысяч, больше полумиллиона, я бы просил, я понимаю, если есть какие-то финансовые обязательства города перед ЖРЭО, чтобы путем переуступки долга или профинансировать в ЖЭО, для того, чтобы они частично выполнили хотя бы в пределах 300 тысяч обязательств перед нами, мы с эти обязательства обязуемся выполнить перед водоканалом. То есть у нас есть 550 тысяч долгов в ЖЭО, но они не повышаются, я этот вопрос не поднимаю, в надежде, что все-таки предприятие тоже станет, находится в сложном финансовом положении, но в принципе вот это как предложение. можно было бы по этому пути пойти. Кроме того, на вас на городской совет придет письмо от нас, я поднимал это на прошлой аппаратной оперативке, или позапрошлой, перед городским советом для того, чтобы ну, письмо по, по, с просьбой провести отчуждение газопроводов и шкафных устройств газораспределительных, которые находятся на балансе теплосети. для того чтобы провести зачет по долгам перед Непропетровцем, но это работа планомерная и долгосрочная, она может быть затянуться, и это может пойти по долгам, возможно, долгам предыдущих периодов, поэтому я бы хотел и здесь понимание городского совета для того, чтобы мы могли, в общем-то, решить этот вопрос с Днепропетру с газом. По крайней мере нам эти шкафные газораспределительные устройства и сети не нужны. Они в свое время нам передавались на баланс, это 10 лет назад было, я имею в виду теплосети, именно с этой целью, для того, чтобы рассчитываться перед газом. Поэтому эту работу надо бы проводить. Я думаю, что вместе с управлением жилищно-коммунального хозяйства, как структура, которая является преупреемником фонда коммунальной собственности, должна тоже заниматься городским имуществом. Это понятно. Следующий вопрос по поводу списания имущества, которое у вас есть. Все, имущество в налогом залоге. Полностью все поэтому. Да, поэтому то, что не задействовано в целостном э, имущественном комплексе и не задействовано производство, не входит в состав целостного и имущественного комплекса, не задействовано производство, оно в э, налогом залоге. Э, долги перед налогами, э, перед бюджетом разных уровней больше 9,5 миллионов. Поэтому оно было описано еще в предыдущие годы и так далее. Поэтому предприятие... Да, потенциал есть, если будет изменена государственная политика по отношению к предприятиям теплокоммунной энергетики и вообще к теплоэнергетике. На сегодняшний момент эта политика направлена просто на уничтожение этих предприятий.